Мы хотели есть, и не было еды. Так, не пой больше никогда, пожалуйста. Вот человек. А ты, ну ладно, куплет. Я знаю, мое дерево не проживет и недели. Я знаю, мое дерево в этом городе обречено. Но я все свое время провожу рядом с ним. Мне все другие дела надоели. Мне кажется, что это мой дом. Мне кажется, что это мой дом. Ты знаешь, ты мне напоминаешь Вознесенского. Человек, который так... Ну, так, еще раз. Вот знаете, бородатый мужик не забрел. Бородатый мужик споет как надо. Поехали. Ребята, сегодня вечером поедете кого? Вот его и поем. Так, Леша, вали отсюда, у нас есть новый вокалист. Так, и давайте еще одно. Кстати, уникальный момент. Вы знаете, жизнь можно всегда поменять. Человек был поваром, стал певцом. Поехали. Этого я не был поваром. Просто пив хотел. Но был певцом. Последний герой похоронен был в праздник воздушного флота. Фонтан салюта летели дежурно на небо. А ливень все шел, замывая восторг идиотов. А город все так же огнями стрелял по живым. Прогулка на романтика кончена. Ась превращается в точку. А ночь, обнимая весну, тихая нудра. Все тайны твои, как всегда перед пламенной строчкой. И как объяснить, как ночь не придет утра. Так, ребят, ну и знаете, хотел бы сказать то, что все-таки самое замечательное, то, что мы можем собраться, то, что человек прожил не зря. Человек даровал нам нашу жизнь. И мы можем собраться сегодня, невзирая на то, что, конечно, печальный момент немножко, но мы собираемся, и это приятно ему. Я думаю, где бы ни был этот человек, но ему будет приятно. Так, пока этот человек ищет свой ремень от гитары. Хотелось бы сказать спасибо большое, конечно, всем, что пришли. Это классный праздник, это классно. Мне радостно, что дата смерти перешла именно в праздник, потому что, ну, это классно. Хотелось бы просто заметить одну вещь, о которой я потом больше не упомяну. Хочу сказать, что в 1990 году, 15 августа, ушел из жизни Виктор Цой. 15 августа 1990 года родилась на свет наша клавишница Маргарита, теперь уже Трусова. У нее сегодня день рождения. И поэтому мне радостно, что мы отмечаем этот день скорби как праздник. Все, пошел. Поехали. Готов. Олимпийский, вы готовы? Хе-хей!
опять поезда, и опять дороги выдаст меня печаль. И опять не усну, и опять сквозь грохот колес мне послышится снова. Прощай, остров стук, забор, дорогу. Может сердце, а может стук. И тогда я обернусь на пороге. Я скажу одно лишь слово. Поехали дальше.